«Мама, я встретил девочку. Она смешная и смелая. Носит рубашку в клеточку, целуется, как умелая. Я ей про фильмы и блока, я ей букеты ромашек. А мама ее... Ему сколько? Молод, беден, не наш. Мама, я встретил девушку. Она равнодушна к поэтам. Снимаем 2 месяца двушку. Планируем свадьбу летом. В гости приходят родители, смотрят, как быт налажен. Мама ее шепчет мнительно. Умный, совсем не наш. Мама, я встретил женщин. Я раньше таких не встречал. В ней горечь и мед перемешаны. Она мой душевный причал. Она и смешная, и грешная, любит стихи и ромашки. А утром спит безмятежно в моей клетчатой рубашке. Мама, мне поздно каяться. Она мой выдох и вдох. И если она улыбается, то мне улыбается Бог.